Ми робимо не карнавальний парад, а робимо правозахисну ходу. Це трошки різні речі. Паради ми не збираємось організовувати, тому що у нашому суспільстві це не прийнята форма волевиявлення. Тут з нами поряд депутат Європарламенту Марія Карналісен, крім того, тут мер Мюнхена понад Цезар і два радника міської міської ради міста И кроме того, мы видим тут представителей посольства, которые находятся в Украине. Нет, мэр но мэр в мероприятии, в котором мы в Минске, мы не можем так открыто участвовать. Потому что в Беларуси у нас гораздо более репрессивное законодательство. Мы очень рады, что в Украине украинские власти делают все от них зависящее, чтобы проект прошел безопасно, в таком формате, в котором организаторы планировали. Сейчас, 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 еще одно Мы против гомосексуализма, мы против того, что ходили в комики по радам, по